Это те, что сюда долетели. но это ж там рвануло, а сюда долетело. А снаряд один, два было? Один. один тут, один на пединституте, и третий возле хлебозавода. Ну три трупа как раз. Там женщину одну за домом положила. У нас возле седьмого подъезда какого-то парня. Валерка. Валерка. Я не знаю, он там сложился, как этот, я не знаю, слег весь там даже говорили там, я не подходил смотреть, люди говорили, насквозь весь прошитый. Ну, потому что реально от него в двух метрах это все произошло. А осколки летели на сотню метров. Если там он возле пединститута бак мусорный 5 миллиметров, он как решето сейчас, дырявый весь. Не то, что там вмятины, а дырявый именно вот прошитый насквозь 5 миллиметров. Тут забор он в садике, тоже весь дырявый. Машина стояла, вся дырявая была. Тут кошмар, что творилось. Люди в панике бежали, так что и с визгами, и с криками. Да, да. а вот, вот, там дальше. Не, ниже, ниже, по-моему. Я не знаю, потому что не, не буду. Там это. Парень ее на руках нес, там прям мясо, говорит, прям мясо вырвало, кусок мяса висело у нее. Не знаю, где ранение было, но мясо там, он говорит, кровь была и мясо, кусок аж вырватый. А старшая девочка сколько лет? Ну, маленькая девочка, ну, около 10 лет может быть. Я так. вышла, труп мужчины вот там вообще, это кошмар. Труп мужчины, женщины. Девочка, самая... Девочка вроде в окно выглянула, говорит женщина, и глаз выпал нее. Боже, да. А осколочное ранение сказали, да? Да. Ну, я живу тут на первом этаже. Вчера вечером без 20, так без 27. Ну, оно как бабахнуло, и вот так на у кухни. Вот такие дырки, ну, может, чуть поменьше. И там серы ну, вытаскивали, и в зале. Ну, если в трубу в газовую, вот, вот, на эту, это так. И он в стенах, вот идите, там еще это. Ну, стреляли очень сильно. Да такой сильный, что у нас и диван, и кровати, и все трепетало. Внучка 15 лет и 7 лет. Так испугались, орали и все. Мы очень испугались, и куда нам идти. Пенсии не дают. Жить тоже не дают, нам страшно. У нас дети, внуки. За что убивает мирных людей? Вышла после все на улице, тут девчины руку оторвала. Тут покойник лежит, там покойник лежит, там покойник лежит, там покойник лежит. И сказали, что это учение. Вот оттуда стреляют. Неужели у них нет вот это смотреть, куда они стреляют, мирных людей, детей? А? я не знаю. Я прошу, кто-нибудь бы хоть помол, чтобы вывести со Славянского. Я не знаю, очень сильно страшно, больно и обидно. За наше государство, что они за себя волнуются, а за людей нет. Не наверное, волчица родила, а дела не мать. Это ужас! Где Господь, где им они за власть бьются, а мы тут за что уничтожаемся. Вот люди, сколько людей погибло, там, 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 за что. У нас внутренний крик души. Мы все трусимся, мы не спим ночами. Молимся в подвал, даже не можем спуститься от этого ужаса. Начинают во все районы бомбить. Негодяи, негодяи, кровь, они на сами захлебнутся этой кровью. Кто ее хочет? Извините. Я в шоке просто, оно так жахнуло, меня А во сколько это было? Семь, где-то около семи часов. Да. даже, Да, где-то около, да, вот 17-13 я звонил, это еще был на ЖД. И вот сюда мы ехали. И тут вот отсюда отсюда убегали люди. Потому что я слышал, как летели осколки. Я не знаю, как меня не зацепило, это но ну, чудом не зацепило. Люди брали и детей, под мышки и ну, бежали. Да. у на сильно было вообще вот на ЖД вокзале, четко видно было, как и шли залпы. Я насчитал, наверное, штук 7. И супруга моя 4 видела. Вот наши украинские власти. Говорят, заключили о перемирии. Вот вам перемирие, да? Первый день президентства. Да, первый день президентства сказывают, дают о себе знать. И как, как бы, ну, что дальше дождать. Наш город Славянский. Привет, Патрушенко. Да. Да. да, глубокий. Да. Вот, вот такой ему. Покажите. Его. А С вы свое... живете, да? да, местный. Вроде, вот, Обмыл ты... кровью свое вступление в президентство. Понятно. Так и передайте ему, уроду. его, вот, вот, пожалуйста. Господи. Вот это вот случилось. Это что, не сейчас случай или как? Дети в страхе. Дети не учатся, боятся. В подвалы прятать. Что делать с ними? Шо какое их будущее ждет их? Ребенок. Лапусь, ты боишься, когда да, стреляют? Да, боюсь. Но. Вот я ее в забираю, но вчера под пулями начала. Боится ребенок? Да. Когда Бойте мы вышли на улицу, Ира боялась, что сильно стреляли. Я уже сойду с вами, говорю, давай, говорю, будем брать вилы и лопаты, пойдем на Киев, ну что, будем бобить эту дурочку с косой, ну что это такое? Царев, да, показывали по телевизору, подписали мирное соглашение. Что-то же они подписали. Украина, Россия, давайте объединимся, мирно надо жить. Мы что, в Иране, у нас что, нефть тут, газ, мы что, в чем виноват народ? Мы что-то с вами решаем, мы живем мирно, так давайте мирно жить. Пусть Сядут за стол переговоров в мирное соглашение.